Мы продолжаем. На Сахалине объявлено штормовое предупреждение. Оно действует в 11 районах области. Во второй половине дня на Сахалине ожидается ухудшение погоды. По прогнозам увеличится количество осадков, а ветер усилится до 2530 метров в секунду. Всем привет, Сахалина! Если вы смотрите это видео, то, возможно, нашего острова уже нет на карте, потому что, ветер 2530 метров, это не шутки, как вы понимаете. Но если серьезно, то нас действительно накрыла сильная метель. Уже третий день многие сидят по домам, потому что просто не могут выбраться никуда, даже элементарно в магазин. Я живу в планировочном районе Дальняя. Здесь тоже ситуация такая на грани. Слава богу, магазин работает рядом с домом, и там еще как-то теплится жизнь. Но в остальном все дворы завалены, машины покрыты снежными шапками. Расчистить их зачастую не представляется возможным. Погрузчики не могут проехать. В общем, замкнутый круг какой-то. Приходится выходить на улицу в дополнительной защите, чтобы не сдуло таким-то ветром. Чувак, двойной тяги, может, попробуем? Да я почему так потихонечку, я боюсь засесть. Это центральная улица, если что. Она уже часа два стоит. Никто не может сдвинуться с места. Тут затор из погрузчиков, тракторов, обычных машин. Жизнь остановилась. Даже встречка как-то умудрилась заехать. Только куда она дальше, я понятия не имею. Моей машине еще повезло. Она только с одной стороны в снегу. Даже сугроба на ней нет. Но это просто сторона такая продуваемая. В других дворах ситуация совсем другая. Так, чтобы вы понимали, здесь находится машина. Таким образом люди обозначают свой транспорт, чтобы его просто с трактором не снесли. Потому что и такое возможно. Если приглядеться, то можно увидеть еще одну машину, точнее дворники от нее. И мусор, соответственно, сейчас тоже не выбросить, потому что контейнеры выглядят как-то так. Это определенно интересный опыт. Я помню, в детстве такие метели были гораздо чаще, но в последние годы, кажется, такого не происходило. Так что метель просто историческая.